здоровья ближних, родных, коллег, друзей всех. Но 2020 год, это был еще и годом памяти и славы в России, и годом патриотизма в Якутии. И по итогам года следует отметить, что сохранение исторических ценностей многие активные граждане и наши земляки приняли активное участие, и поэтому наша тема нашей конференции – это «Меняющийся мир. Уроки пандемии». Сегодня на конференции вы сможете поделиться со своими предложениями для того, чтобы сделать жизнь в нашей республике лучше, в первую очередь для вас, так как вы наше будущее. Теперь организационные вопросы. Выступления участников будут по списку в порядке алфавитной очереди. Сначала представляют свои работы школьники, затем студенты и исследователи. Регламент выступлений 5 минут. 3 минуты даются на вопросы и ответы. Оцениваться работу участников будет отдельно по 2 группам. Школьники и студенты, молодые исследователи. Критерии оценки эссе. Критерий номер 1 – соответствие теме. Критерий 2 – аргументация, привлечение литературного материала, использование каких-то статей, собственного личного опыта. Критерий 3 – композиция. Критерий 4 – качество речи. Критерий 5 – грамотность. И 5 критерий – это оценка эффективности публичных выступлений. Наше жюри по школьной оценивает Петрова Татьяна Федоровна, младший научный сотрудник отдела изучения мамонтовой фауны Академии наук Республики Саха-Якутия, выпускница МИСИС. Егоров Вячеслав Счастливович, основатель Академии будущего IT, футурист, тьютер Малой Академии наук. Васильева Василина Ивановна, руководитель менеджмента административного и проектного департамента компании по переработке нефтепродуктов для повторного использования. Вот, там в Дубае, да? Студенческие эссе будут оценивать я, Сафонова Мария Николаевна, заместитель постоянного представителя, Семенов Юрий Иванович, руководитель научно-образовательного центра Академии наук Республики Саха-Якутия, Барамыгин Николай Андреевич, референт аппарата госсоветника Республики Саха-Якутия Николаева Михаила Ефимовича, и Капитонова Наталья Петровна, заведующая Николаев центра библиотеки архива первого президента Республики Саха-Якутия. Поэтому давайте мы приступим к первой части, это школьные эссе. И слово предоставляется у нас Василине Николаевне, да? Всем добрый день, дорогие участники конференции, диктанта. Очень рада видеть в этом году в числе участников еще и школьников. И хочу сказать, что действительно вклад Михаила Ефимовича Николаева в развитие нашей республики, он просто грандиозный, и одним из самых бесценных вкладов является развитие сферы образования. И, в принципе, вот, на мой взгляд, одним из таких вот доказательств тому являемся мы, дети, школьники бывшие, которые смогли получить достойное образование в центровузах нашей страны по линии Департамента по подготовке и расстановке кадров, который как раз-таки был учрежден Михаилом Ефимовичем. И как раз-таки сегодня в числе экспертов, которые будут оценивать работу наших школьников, мы пригласили бывших студентов, прошлых студентов Московского института стали и сплавов, а также РГУ нефти и газа имени Губкина. Являюсь руководителем репетиторского центра «Интера», а также буду модерировать вас, дорогие школьники, ваше участие. В группе я вам уже отправила вашу очередность, да, кто за кем выступает, все прочитали, все присутствуют. Разрешите вам представить людей, которые будут оценивать ваши работы. Итак, Васильева Василина. Василина, я попрошу показаться, включить звук. Василина Ивановна является руководителем менеджмента административного и проектного департамента компании по переработке нефтепродуктов для повторного использования Gulf Environment ОАО Объединенные Арабские Эмираты, Дубай. Василина. Всем добрый день. Слово вам. Да, спасибо большое, Василина, за приглашение. Я очень рада присутствовать здесь. Мне очень понравился диктант. Благодарю организаторов, да, что проводите
без остановки эти мероприятия каждый год. Сама я являюсь студенткой Эргонефтегаза, куда я поступила, соответственно, с помощью целевой программы нашей республики. Большая благодарность за это вам. Вот, я была тоже активисткой мода Айтал. Если айталовцы здесь есть, всем большой привет. Вот, и с радостью поучаствую сейчас на слушаниях и на чтении ребят. Спасибо. Василина, за подключение к нам из такой далекой страны. Так, далее наш эксперт Петрова Татьяна Федоровна, младший научный сотрудник отдела изучения мамонтовой фауны Академии наук Республики Саха-Якутия. Татьяна Федоровна. Здравствуйте. Здравствуйте. Приветствую всех участников Николаевских чтений и диктанта сегодняшнего, и всех поздравляю с Днем родного языка. Я сама являюсь выпускником Национального исследовательского технологического университета МИСИС 2014 года. После окончания работала и в Министерстве профобразования, и в Госкомитете. После этого занялась, так скажем, научной карьерой, и сейчас работаю в Академии наук младшим научным сотрудником, пишу диссертацию и учусь в магистратуре. Коротко так. Всем участникам желаю успехов и хорошо выступить. Спасибо. Спасибо большое, Татьяна. Следующий наш эксперт – это Егоров Вячеслав Чаславович, основатель Академии будущего IT-генератор, футурист, тьютор Малой академии наук и резидент Арктического инновационного центра. Вот такой вот у нас разношерстный состав экспертов. Есть и представитель науки, есть и представитель нефтеперерабатывающей отрасли, а также есть представитель такой наиболее популярной сейчас отрасли, это IT-технологии. Вячеслав Чаславович, вам слово. Да, всем добрый вечер. Хорошо, слышно меня? Вот, спасибо, Василий, отлично. пригласила, на такое мероприятие, где вовлекаете детей, сложные, так скажем, проекты, исследовательские проекты, связанные с образованием. Вот. Возможно, кто-то из детей, будет глубже копать эту тему. И мы, как Академия, можем помочь по нашей программе. У нас есть программа, называется «Научная графика». Это когда ребята свои труды могут визуализировать с помощью трехмерных программ для получается. Вот. У меня коротко так, много рассказывать не буду. Спасибо, Вячеслав. Пожалуйста. Так, слышно, меня? Как будто зависло. Да, как будто, зависает. Я не знаю, меня слышали или нет. Алло. Меня сейчас слышно, да? Слышно. Кто-нибудь скажите, слышно? Да, отличный проект, замечательный. Мы тоже, кстати, дорогие... Алло. Все пропадает, да? Алло. Слышно. Спасибо, Вячеслав. Слышно всех, слышно. Дорогие школьники, сейчас вы приступаете к выступлению. Вы все отправили на почты ваши работы, эссе. Предварительно наши эксперты с ними ознакомились на формат текстового написания, но вам сейчас предстоит самое главное – это выступить, зачитать, прочитать очень, с интонацией, все свои работы для того, чтобы наши эксперты оценили ваши выступления. Также будут вопросы от экспертов сразу, как только вы закончите свое чтение, поэтому просьба отвечать сразу на вопросы. И итоги мы огласим после того, как выступит старшая группа участников. Поэтому просьба до окончания нашей конференции быть на местах, чтобы на награждении все присутствовали. Итак, начинает наше чтение ученица Антоновской средней общеобразовательной школы имени Чусовского. Это Нюрбинский район, Гурьева Лия Вячеславовна.
Добрый вечер, уважаемые жюри и участники конференции. Меня зовут Гурьева Лия, ученица 10 класса Антоновской средней общеобразовательной школы имени Николая Николаевича Соскова. Тема моего эссе «Дистанционное обучение за и против». В 10 классе в начале учебного года нам дали задание написать проект на любую актуальную тему. Я со своей матерью, посоветовавшись, выбрала тему «Дистанционное обучение за и против». Весна 2020 года перевернула мир с ног на голову. Пространство за пределами жилья сузилось, а сам дом стал нашим изолятором, местом работы и учебы. Взрослым и детям пришлось срочно осваивать новые формы взаимодействия с внешней средой и стали приспосабливаться к жизни онлайн. И тут полной неожиданностью стало дистанционное обучение школьников. Для исследования моего проекта я составила анкету и провела опрос среди одноклассников, учащихся 5-10 классов Нерпинской средней общеобразовательной школы номер 2 и Антоновской школы. Вопросы и итоги анкетирования были: как вы относитесь к дистанционному обучению? Качество образования ниже ответили 43%, удобное и качественное образование 28%. Какие трудности вы испытываете на дистанционном обучении? Самые популярные ответы были: интернет плохой, большинство тем уроков не понимаю, успеваемость стала низким, даю слишком много заданий, мне неудобно заходить на конференции, плохо слышно учителей, каждый день болит голова. Понятны ли вам требования учителей? 61% детей сказало да. На каких платформах вы занимаетесь? Большинство детей занимаются платформами РЭШ, Учить.ру и Яндекс.Учение. Хотели бы вы всегда учиться дистанционно? 77% детей ответили нет. Хотели бы вы поскорее вернуться в школу? 61% детей сказали да. В чем вы видите плюсы и минусы дистанционного обучения? Плюсы: сидишь дома, свободная одежда, много свободы, не ходить в школу в мороз и не вступать с глазу на глаз перед кучей народа. Минусы: иногда слишком много заданий, ухудшение здоровья, места на телефоне не хватает, требует слишком много, нет прямого контакта с учителем, с одноклассниками, не все предметы успешно понимаю. В вопросе участвовали 61 учащихся Антоновской школы, 5-10 класс, Нерпинской школы, Нерпинская школа номер 2, 5, 6, 8, 9 класс. Анкетирование проводился в Google форме. Я никогда не думала, что когда-нибудь столкнусь с дистанционным обучением. Попробовав это в жизни, я поняла, что такая форма образования не очень удобна. В дистанционном обучении, как и везде, есть свои плюсы и минусы. К сожалению, минусов в нем больше, чем плюсов, но они все же присутствуют. Начну с того, что теперь я могу спокойно выспаться по утрам и не думать о том, что буду спать на уроках. Также, если что-то в теме непонятно, можно попробовать посмотреть в интернете. Есть неограниченное время на выполнение заданий, и в любой момент можно пойти и отдохнуть, а не ждать перемены, как в школе. Теперь о минусах. На дистанционном обучении мы не видим друзей, одноклассников, учителей. Некоторые материалы понятен, и даже интернет не может дать объективного ответа на какие-либо вопросы. Также многие столкнулись с проблемой незагружающихся сайтов. Из-за огромного количества людей, которые ежедневно заходят на сайт, он перестает открываться или грузится длительное время. Еще одна крупная проблема. Это задание большинства учителей находится на одной платформе, но не все. Преимущество дистанционной формы: свободный график, отсутствие лишнего фактора в общении с преподавателем, самостоятельность и самодисциплина. Недостатки дистанционного обучения: отсутствие социальной среды, родительский контроль, мама занимается с ребенком. Пока это все, что я могу сказать. Спасибо за внимание. Так, Илья, большое спасибо за выступление. Проведена прямо колоссальная работа по исследованию мнений учеников школ, да? Дорогие наши эксперты, есть ли у вас вопросы? Лия, ты вот сделала огромную работу, да, ты исследовала там другие школы, посмотрела на то, как смотрят другие школьники на эту работу, да. Ну, сама, что ты не сказала, что ты сама чувствуешь, вот, ты сама за или против
Вот, ты не написала об этом. Скажи, вот, пожалуйста, что ты думаешь? Ты бы хотел всегда обучаться дистанционно или нет? Мне больше нравится учиться в школе, чем дистанционно. Хорошо, спасибо. Так, вопросов больше нету, да? Спасибо, Ли. Тогда мы идем к нашему следующему участнику. У нас всего 11 участников по списку. Данилова Анжелика Владимировна, ученица Саха-гимназии. Готовится Захаров Константин Николаевич. Так, Данилова Анжелика Владимировна. Включаем звук, включаем камеру и ждем ваше выступление. Меня зовут Данилова Анжелика, и я выбрала тему «Пандемия 2020». Чему она меня научила? Пандемию 2020 года большинство людей принесло с большим трудом. Ограничения и самоизоляция сильно повлияли на психику и поведение людей. Это, несомненно, очень важные события в мировой истории. Такие вещи не забываются и оставляют большой отпечаток на окружающем нас мире. Пандемия на меня оказала сильное влияние. Во время самоизоляции у меня стало намного хватать времени и сил, но в первое время сидеть в 4 стенах на меня давило психологически. Было тяжело отучиваться от социальной жизни, от общения с друзьями и знакомыми, от прогулок по городу. Но пандемия позволила мне сконцентрироваться на личностном росте. За это время я многому научилась и извлекла максимум пользы из сложившейся ситуации. Я многое для себя поняла и смогла определиться с собой. Еще во время самоизоляции я активно занималась искусственным творчеством. Я много рисовала и играла на бас-гитаре. Благодаря этому я осознала, что в будущем хочу заниматься музыкой и дизайном. Я долгое время не хотела следовать своим мечтам, так как боялась родительского осуждения и финансовых проблем. Музыканты и художники не часто много зарабатывают. Именно поэтому я считаю, что пандемия для меня – это удачное стечение обстоятельств. Однако нельзя забывать и про остальных людей. Хоть мне и повезло в жизни в самоизоляции, но действительно большому количеству людей это ударило по здоровью и по финансовому состоянию. Печально наблюдать, как больные, слабые пожилые люди еще сильнее страдали из-за коронавируса. Сколько больных лежали в карантинных зонах в критическом состоянии. Страшно подумать. А сколько людей потеряли работу. Я знаю людей, которые во время пандемии едва сводили концы с концами. Также пострадало психологическое состояние многих людей. Многие из них нашли в самоизоляции не равновесие, а наоборот хаос. Проблемы в семье, нехватка денег, психологическое давление, одиночество и страх. К тому же большинство из нас переболели коронавирусом, и многие прошли через это не бессимптомно. Нельзя забывать, что и про мировую экономику которая пережила не самые лучшие дни. Следить за новостями было страшно. День за днем заболевших становилось лишь больше. Однако это важная ступень в развитии человечества. Это хоть и страшно, но это поможет людям в будущем справляться с подобными ситуациями. Также это сильно увеличило грамотность народа в использовании информационных технологий. Дистанционное обучение во время пандемии – это первый шаг на пути к школе будущего. В конце концов, я считаю, что пандемия 2020 года имеет и положительные стороны, и отрицательные. 2020 год был для меня тяжелым годом, но очень полезным. Такие события заставляют тебя больше ценить свое здоровье и здоровье окружающих людей, свободу, которую мы принимали как должное. Я верю, что пандемия изменила человечество в лучшую сторону, и дальше будет только лучше. Все. Анжелика, спасибо большое за выступление. Можно ли попросить включить видео, чтобы эксперты видели вас, когда будут задавать вопросы? Я вот в группе параллельно всем пишу, пожалуйста, обратите внимание, если есть возможность включить камеру, пожалуйста, включайте, чтобы это... Вот. Угу. Здравствуйте, Анжелика, мы вас видим. Ага. Отличное выступление. Дорогие эксперты, Василина, Татьяна, Вячеслав, есть ли у вас вопросы? Вопросов нету, да? Тогда у меня вопрос будет, Анжелика. Скажи, пожалуйста, а как ты сама берегла свое здоровье? Что ты предпринимала для того, чтобы, возможно, не заразиться, возможно, проводить какие-то профилактические меры для усиления иммунитета? Ну, во-первых, я все равно переболела коронавирусом,
но однако это было уже после того, как мы вышли на научное обучение. До этого я оставалась дома, никуда не выходила, и если выходила, то только когда дела начали улучшаться, и заболевших становилось меньше. Выходила только с маской, мыла руки, использовала, часто антисептики и старалась как можно меньше взаимодействовать с окружающими людьми. Хорошо. Но я надеюсь, что ты это тоже продолжаешь делать, потому что обстановка все равно пока как бы не очень благоприятная, да? Молодец. Большое спасибо. Дальше мы переходим к нашему третьему участнику. Захаров Константин Николаевич, Республиканский лицей-интернат, 10 класс. Тоже, пожалуйста, включаем камеру, не забываем. Следующий выступает Кривошапкина Виктория Семеновна. Ага. Константин Николаевич, мы вас ждем. Константин. Так, не откликается. Ну, давайте пока пойдем дальше по списку. Кривошапкина Виктория Семеновна, Чурапчинская гимназия имени Макарова, 9 класс. Готовится Кузьмина Камила Евгеньевна, Нюрбинский улус. Здравствуйте. Я начинаю? Да, начинайте, Виктория. Хорошо. Итак, еще раз здравствуйте, уважаемые эксперты и участники конференции. Меня зовут Кривошапкина Вика, я ученица 9 Б класса Чурапчинской гимназии имени Степана Кузьмича Макарова. Итак, для выступления я выбрала тему, которая показалась мне наиболее актуальной, то есть дистанционное образование за или против. Перед выступлением хотелось бы произнести фразу Джим Роана: «Формальное образование поможет вам выжить, а самообразование же приведет вас к успеху». Итак, в наше время не существует человека, не знакомого с словом коронавирус. Впервые вспышка коронавирусной инфекции COVID-19 была зафиксирована в Китае, а точнее в Ухане в декабре 2019 года. А 30 января 2020 года Всемирная организация здравоохранения объявила эту вспышку чрезвычайной ситуацией и 11 марта пандемией. Многие эксперты назвали пандемию коронавируса пандемией проблем. В сегодняшний день нет такой темы, в которой бы не упоминалась пандемия. Нет такой жизненной сферы, на которой не повлиял бы коронавирус. Воистину коронует он всех и вся. Вирус еще раз показал, что мир един, и проблемы, возникшие в одном государстве, буквально со скоростью света повлияют на другое государство, и дальше и получается пандемия проблем. Когда и где он заразился, точно сказать никто не может. Но существует множество теорий и гипотез насчет этого вопроса. Итак, некоторые предполагают, что коронавирус была создана искусственным путем в лабораториях США. Некоторые предполагают, что, особенно американцы, что вирус COVID-19 является самым обыкновенным вирусом летучих мышей, которым заразились китайцы. Эта тема гуляют, ею спекулируют, на нее ссылаются как на причину всех бед. И сейчас только самый ленивый человек не обвиняет Китай в этой проблеме. Итак, после распознавания вируса, буквально через несколько месяцев, уже все школы мира сидели на дистанционном обучении. Дистанционное обучение до дистанционки, или как мы ее называем, это процесс передачи и формирования Zoom, то есть знаний, умений и навыков с помощью удаленного взаимодействия между учеником и учителем. Итак, по словам Карла Роджерса, образованным является только тот человек, который научился учиться и изменяться. Каждый человек, чтобы не отстать от мира, должен уметь быстро приспосабливаться к условиям. Также и с обучающимися, то есть чем быстрее они привыкнут к дистанционному способу образования, тем образованнее они будут. Во-первых, давайте разберемся с плюсами и минусами. Итак, во-первых, это возможность обучаться в своем темпе.
Во-вторых, это высокие результаты обучения, то есть, как показывают исследования американских ученых, результаты дистанционного обучения не уступают или даже превосходят результаты традиционных форм обучения. В-третьих, это доступность учебных материалов, то есть обучающим дистанционно и знакома такая проблема, как нехватка учебников или книг, то есть доступ ко всей литературе они получают через почту. В-четвертых, это дистанционное образование дешевле, так как обучающимся не приходится оплачивать дорогу, проживание, питание за проезд и так далее. В-пятых, это мобильность. В-шестых, это обучение в спокойной обстановке. И в-седьмых, это удобство для преподавателя, то есть учителя, репетиторы, преподаватели, занимающиеся педагогической деятельностью дистанционно, могут уделять внимание большему количеству учеников и работать, находясь, например, в декретном отпуске. Итак, давайте разберемся с минусами дистанционного образования. Как говорил Дэвид Эллен, там, где кончается саморазвитие, начинается диван. Это является одной из главных проблем дистанционного образования, то есть каждому обучающемуся нужна сильная мотивация, так как практически весь учебный материал ему приходится осваивать самому. И это требует развитой силы воли, ответственности и самоконтроля. И поддерживать нужный темп обучения без контроля со стороны удается далеко не всем. И далее. Дистанционное образование не подходит для развития коммуникабельности. Как говорил Блэкстоун, человек создан для общества. Он не способен, не имеет мужества жить один. А при дистанционном обучении личный контакт учащихся друг с другом и с преподавателем минимален, а то и вовсе отсутствует. В-третьих, это одним из главных проблем ДО является недостаток практических знаний. В-четвертых, это проблема идентификации пользователя. В-пятых, это недостаточная компьютерная грамотность. И в России особенно потребность в дистанционном образовании возникает в отдаленных районах. То есть, однако в глубинке не у всех желающих учиться есть компьютер доступом в интернет. Итак, на мой взгляд, конечно, традиционное образование намного лучше, чем дистанционное, но я не утверждаю, что дистанционный способ образования неэффективный. То есть у традиционного образования, так же как и у дистанционного, есть свой ряд плюсов и минусов. А лично я училась до 9 класса по традиционному способу, и, естественно, мне так привычнее. То есть мне привычно каждый день ходить в школу, каждый день видеть лица своего учителя, одноклассников, каждый день смотреть на доску, учебный экран компьютера. Исходя из вышеперечисленных фактов, я могу сделать следующие выводы. Итак, во-первых, это дистанционное образование является перспективной формой обучения, но требует немного доработки. Во-вторых, это дистанционное образование позволяет реализовать два основных принципа современного образования. То есть это образование для всех и образование через всю жизнь. И в-третьих, дистанционное образование, к сожалению, является угрозой для исчезновения традиционной формы обучения. Итак, в заключение я хотелось бы закончить словами: дистанционное образование – это будущее, которое уже наступило. Спасибо за внимание. Супер. Большое спасибо, Виктория. Очень наглядное такое у вас выступление было. Я аж прямо вот так вот сижу и смотрю и вникла в каждое слово, которое вами было сказано. Эксперты наши дорогие, есть ли вопросы у вас к нашей Виктории? Да, есть вопросы. Спасибо, Виктория, за такое развернутое выступление. Мне очень понравилось. Хотела бы вот отметить насчет, вот ты сказала насчет того, что у стран проблемы, да? Вот, и ты говоришь, что прямо здесь буквально ты говорила, что каждая страна, ну, про большие проблемы, ты говорил про большие проблемы государства, и оно как бы влияло соседнее государство на другое. Можешь сказать большие проблемы, вот что ты имела в виду? Вот? Ну, данная пандемия является прекрасным примером, то есть сначала же вспышка коронавирусной инфекции появилась в Китае, да, только, и буквально через несколько месяцев уже весь мир сидел на карантине. Вот и есть пример. То есть ты имела в виду саму пандемию, да. Саму болезнь, то, что она быстро распространяется из других стран
другую. Хорошо. А еще такой вопрос. Вот ты очень хорошо развернуто рассказала про плюсы и минусы, да, онлайн дистанционного обучения. Как ты думаешь насчет детей, которые младше тебя, допустим, которые первоклассники и там до 5 класса, вот, считаешь ли ты, что вот плюсы и минусы, да, которые ты преподнесла в своем изложении, могут ли они тоже быть такими же для детей, которые учатся в младших классах? Ну, да, конечно. То есть это не зависит от возраста и так далее. То есть, да, проблемы одинаковые. Хорошо. А как мотивировать тогда 7-летнего ребенка на то, чтобы он хорошо учился? Родители. Хорошо. Да, и еще вот насчет обучения в спокойной обстановке. То есть ты считаешь, что учиться дома тебе гораздо спокойнее, чем в школе, да? Хорошо. Ну ладно, спасибо большое. Так, можно, да, теперь мне? Я вот искал место, да, вот, где она что-то, ну, где-то не проанализировала, да? Все-таки нашел. Ты как бы начала смотреть на эту проблему глобально, как всемирную, да, проблему. И ты проанализировал ли уровень образования в других странах? То есть именно школьное образование, она наоборот упала или выше стала? Ну, как по исследованию американцев. Ну, допустим, в Республике Саха-Якутия, здесь же в основном через Zoom учатся, а в других странах как они пережили вот это вот тоже? Допустим, в Африке или там. Что? В Тыве там, допустим, или в Африке. Как у них там, как они с этим боролись тоже? Не исследовали, да? Ну, ты же начал исследовать все глобально, да? А ты там на другие страны посмотрела, насколько у них там уровень образования поднялся или, наоборот, ниже стал? Ну, как я упоминала ранее, то есть по исследованию, это дело исследовали американские ученые, и по их исследованиям уровень образования намного повысился, чем до дистанционного образования. Но зато психика у людей нарушилась, да? Насколько я понимаю, все об этом говорят. Ладно. Так, больше вопросов есть? Или если нет, то я сама хочу задать тоже, да, Виктория? Поскольку я сама являюсь руководителем детского образовательного центра, мы тоже работаем через онлайн, и мне вот самой хотелось бы услышать мнение по ту сторону экрана. То есть мне, да, удобно преподавать физику, например, через Zoom, все показывать, все решать и так далее, но вот вам, детям, насколько понятна тема, способы решения тех или иных задач, допустим, по подготовке к ОГЭ, сидя вот у экрана? Или все же лучше, когда перед вами сидит репетитор, педагог, и все досконально показывает на листочке? Ну, лично мне и то нормально. То есть, когда репетитор сидит перед тобой, то удобнее, конечно, спрашивать там и так далее. А в дистанционной форме у меня появляется много свободного времени, на которое я сама могу подготовиться к своим экзаменам и так далее. То есть, да. Хорошо. Спасибо, Виктория. У нас регламент по вопросам уже как бы вышел. Спасибо большое за такое хорошее выступление. Мы с вами идем дальше, и дальше у нас выступает Кузьмина Камила Евгеньевна. У нас вот такая вот география. То у нас в Дубае, Чурапча, Нюрба, да, то есть обширная география. Я очень рада, что ребята из районов активно участвуют на таких мероприятиях. Камила Евгеньевна, ваше выступление. Включаем тоже камеру и выступаем.
Так, у нас какие-то перебои со связью, кажется, или только у меня так слышно? С задержкой. А также Да, также. Также, да? Камила, еще раз попробуй, пожалуйста, выступить, сказать. у нее мобильный интернет, походу, не Wi-Fi. К сожалению, очень плохо слышно, Камила. Давайте так сделаем. Попробуйте через другой гаджет зайти к нам на конференцию. Мы пока продолжим. Мы вот связались как раз-таки с Константином, которого не было. И он, оказывается, пока что не готов, поэтому мы его переместили на 11 номер, на самый конец. Поэтому, пожалуйста, вы тоже посмотрите, через что вы можете зайти, через ноутбук, через другой телефон, и присоединяйтесь на нашу конференцию. Ссылка в нашей группе есть. Хорошо? Продолжим. Сейчас выступает Колесова Алина Семеновна, Международная арктическая школа Республики Саха-Якутия, 8 класс. Алина. Здравствуйте, меня зовут Колесова Алина. Я ученица 8 класса Международной арктической школы. Я выбрала тему пандемии 2020 и чему она меня научила. Прошедший 2020 год я запомню на всю жизнь. Всего-то год назад я не подозревала и не знала. Перебои опять. Всю серьезность навешенной над нами человеческой угрозы. Неизвестные в средства массовой информации поступали тревожные новости о росте числа. Как же мы все перепугались, когда выявили первого больного в нашей республике. И началась паника. Люди сметали с полок аптек и магазинов все, что может защитить их от этого коварного вируса. Маски, перчатки, антисептики, вплоть до марли и белизны. Появился дефицит медикаментов. Не было даже витаминов, что уж говорить об орбидоле, и единственном препарате, который как-то помогал вылечиться. Сугубо медицинские термины, такие как анализ ПЦР, инкубационный период вируса, противоэпидемические мероприятия, прочно вошли в лексикон людей, далеких от медицины. В этот период всех школьников перевели на дистанционное обучение, в том числе и я начала осваивать технологии онлайн-обучения. Конечно, было непривычно учиться онлайн, но я поняла, что это временные меры, крайне важны для защиты здоровья, прежде всего нас самих. Постепенно мы привыкли к такому способу обучения. Думаю, лет 10 назад вряд ли мы смогли бы обучаться через интернет, не выходя из дома. Я поняла одно, что если есть желание учиться, то дистанционное обучение не помеха. Современный человек все время находится в движении. У него миллион дел, забот и планов. Вечные гонки за власть, престиж, образование и успех мы забыли о главных ценностях. Пандемия сказала нам: остановись, проведи время дома с семьей, заботься о них. Может, привычное нам живое общение с людьми стало редкостью, а прогулка или встреча. Мы стали скучать по нашей обычной жизни и понимать, насколько дорогие и драгоценны были моменты без пандемии. Мое сознание сопротивлялось. Я думала, разве такое возможно? Век высоких технологий, искусственных интеллектов и космических исследований. Как мы оказались абсолютно беззащитными против этого вируса? Но человек – существо такое, что ко всему приспосабливается, находит выход, извлекает пользу и делает выводы. Так и я приняла ситуацию и начала жить в новой реальности. Так чему же меня научила пандемия? Во-первых, ценить жизнь и здоровье, бережно относиться к родным и близким, оставаться неравнодушным и человечным. Во-вторых, приспосабливаться к разным ситуациям, находить из кризиса возможности. Освоила онлайн-обучение, начала использовать интернет не только в развлекательных целях, как было до пандемии, а для самообразования и развития. В-третьих, опыт жизни и привычки, приобретенные во время пандемии, позволят мне стойко переносить вызовы жизни и удары судьбы. Конечно же, сейчас тяжело тем, кто потерял дорогих и близких людей из-за этой коварной болезни. Мне искренне жаль, и я приношу им свои соболезнования. Безусловно, я верю, что по истечении времени вирус уйдет из нашей жизни, оставаясь только в наших воспоминаниях. Большие надежды, как и все, возлагаю на вакцинацию, которая уже началась в массовом режиме. Ведь если обратиться к истории, то именно вакцинация спасала человечество от таких болезней, как дифтерия, натуральная оспа, полиомиелит и корь. Спасибо за внимание.
Алина, большое Спасибо. спасибо за ваше выступление. Было очень интересно. Так, дорогие эксперты, есть ли у вас вопросы? Да, Вячеслав? Мгм. ага, спасибо, Лена, за выступление. Я вот хотела у тебя спросить, у тебя были хобби, увлечения, и на них как повлияла пандемия и самоизоляция? Мои увлечения, ну, до пандемии я ходила на танцевальные кружки. Ну, я ходила на много разных кружков, но когда началась пандемия, изоляция, я временно прекратила свои кружки. Так. Мгм. Алина, звука нету, Алина. Так, звука нету, Алина. Кажется, у нее перебои со связью тоже, да? Вот, по-моему, она вышла с конференции. Вот ты здесь, Есть. да, Алина? Ага. Камеры, видео тоже нету. Вот все. Ага. Ну, во время изоляции я... Так, снова у нас связь со связью что-то. дистанционно ходила на кружки. Мгм. Алина, с интернетом что-то прямо очень нехорошо. Пропадает связь. Это никак не повлияло тем, чем мне нравилось. Мгм. Меня слышно, видно, да? Так, Слышно, видно? вот сейчас слышно, да. Да, сейчас слышно. Ага. Так, еще вопросы будут, да, у экспертов? Алина, какие-то проблемы с интернетом? Ты то пропадаешь, то появляешься по звуку. Я сейчас в рейде. У меня есть вопрос. Мгм. Алина, вот ты сказала, что человек, всему учится и приспосабливается, да, как-то жить вот и побеждать вот эти препятствия. По твоему мнению, какое событие именно вот этой пандемии, с чем бы ты не могла мириться в своей жизни? Вот есть ли что-то такое, что вот прям тебе мешает теперь жить полной жизнью, учиться, развиваться? Есть что-то, что тебе мешает? То, что мне мешает, я думаю, что очное образование на меня лучше влияет. То есть во время дистанционного обучения мне некоторые темы давались тяжело, так как К сожалению, не слышно. Это только у меня, да, не слышно, или у всех не слышно? была связь плохая. Ага. Держки, дистанционки. Так, у нас по регламенту время на вопросы, к сожалению, закончилось, и вот мы с вами видим самую главную, иногда самый бывает, главный минус дистанционного не было возможности. Ага. Алина, спасибо за участие, спасибо за выступление. Сейчас мы идем дальше. Еще раз? Можете сказать еще раз? Ага. Все, мы идем дальше, Алина, спасибо. Так, Лукин Ильян Васильевич у нас сейчас следующий участник. Актемский научно-образовательный центр, 11 класс. Готовится Махатырова Нарияна. Ильян, мы вас ждем. Просто население время жить.
Ильян. Так, что-то не заходит Ильян. Нарьяна Махатырова тогда выступает, следующая по списку. Здравствуйте, меня зовут Махатырова Нарьяна. Нарьяна, Я включи, выбрала пожалуйста, тему... видео. Все включаем видео, пожалуйста, ребят, заранее. Здравствуйте, я Махатырова Нарьяна, и я выбрала тему пандемии 2020, чему она меня научила. Пандемия – это глобальное и очень важное событие. Я выбрала эту тему из-за того, что она показалась мне наиболее интересной. Она представляет для меня личный интерес, ведь мне есть об этом что сказать. Во-первых, пандемия научила меня заботиться о своем здоровье. С начала пандемии все начали в первую очередь заботиться о своем здоровье, о своих родных и близких. Все начали тренироваться дома, принимать витамины, а также соблюдать гигиену рук, дезинфицировать рабочее и жилое помещение. Говорят и пишут в средствах массовой информации о том, что исчезли некоторые инфекционные болезни. Я считаю, что это удивительно. То, что пандемия так сильно поменяла мышление людей, это очень интересно. Эта ситуация в нашем мире меня научила тому, что нужно ценить и уважать своих близких. Во время карантина мы все проводили время с нашей семьей и родными. Мы поняли, как мы важны им и то, как важны они нам. Недовольно задумываешься не только о своей безопасности, но и о безопасности своих близких. Это дает понять, насколько ты их ценишь. Каждая семья научилась вести бюджет, экономить и копить деньги. Многие семьи стали откладывать деньги, думая, что могут лишиться работы из-за болезни. Эта ситуация на самом деле очень серьезная. Много людей остались без работы из-за того, что большинство профессий подразумевает собой общение и очный контакт. Я поняла, что вместо похода в кинотеатр и в развлекательные места можно сэкономить бюджет семьи. Стоит ли развлечение физической и финансовой безопасности родных и близких? Этот год научил меня всегда быть готовым к любым обстоятельствам. Я научилась подстраиваться под разные ситуации, и я знаю, что это мне в будущем пригодится еще не раз. Не надо строить планы на далекое будущее, ведь все может измениться в один момент. Никто из нас не ожидал пандемии. Пандемия показала нам, что человечество очень уязвимо. Мы могли разрушать наш мир, планету, но все это обернется против нас. Наш интеллект, наш прогресс, все это может быть бесполезно в этой ситуации. Мы те, кто покорил весь мир, но едва справился с этим вирусом. Можно предположить, что коронавирус – это лишь мало из того, что нам может предположить природа. Это говорит о том, что нужно ценить нашу планету, окружающий нас мир. На этом все. Нарьяна, спасибо большое. Очень глубокие мысли вас посетили во время написания данного эссе. Я с вами очень согласна в том плане, что действительно можно столько средств из семейного бюджета сэкономить, оказывается, да, если вот никуда не ходишь, ни в кино, ни какие-то другие развлекательные досуговые мероприятия. Эксперты Василина, Татьяна, Вячеслав, будут ли у вас вопросы? Да, очень интересные мысли. Вот если сравнивать там с предыдущими, да, никто вот не обратил внимание на финансовый сектор. Вот. Нарьян, скажи, пожалуйста, ты сама начала как-то обучать себя финансовой грамотности, да, уже с такого возраста? Да. Я не так хорошо расслышала вопрос на самом-то деле. Я могу повторить. Марьяна, вопрос был о том, что ты так рано начала уже вести финансовую грамотность в своем возрасте. Да, начала. Очень хорошо. Так, еще вопросы будут? Татьяна, Василина, Вячеслав? У меня был вопрос. Нарьяна, спасибо за выступление. Я вот хочу спросить у тебя, в связи с после пандемии или что-то такое, у тебя изменились планы на будущее, на выбор профессии или что-то вот в этом роде? Какие-то мысли? Очень интересный вопрос, очень интересно. На самом деле некоторые планы очень даже изменились. Например, когда-то хотела я, например, пойти на юриста, да?
А сейчас после этой болезни, нашумевшей такой болезни, коронавирус, я немного предположила, что хочу стать врачом, вирусологом. Да, вот так. Молодец. А ты, Марьяна, в каком классе учишься сейчас? В 9 классе. В 9. Ну, на ваше счастье, ОГЭ в этом году не сдают. Это очень хорошо, конечно, для школьников, да, поздравляю тебя. Но все равно химию, биологию подтягивай в 11 классе, если ты решила на медика поступать. Эти два сложных предмета уж точно не отменят, дорогая, да? Хорошо, Марьяна, огромное спасибо за выступление. Двигаемся дальше. И у нас с вами ученик 8 класса Национальной гимназии АИК ГАТА Слепцов Никита Сергеевич. Готовится Сивцева Аэлита. Никита. Никита. Так, добрый вечер, уважаемые жюри и участники конференции. Сергей, пожалуйста, выключите, мы вас слышим, но не слышим участника чтений. Никита, включи, пожалуйста, видео, мы вас не видим. Ага, и начинаем. Добрый вечер, уважаемые жюри и участники конференции. Меня зовут Никита Слепцов, и я учусь в 8 классе Национальной гимназии АИК ГАТА. Я выбрал тему «Меняющийся мир и уроки пандемии 2020 года». Прошедший год был сложным для всех. Пандемия новой коронавирусной инфекции COVID-19 изменила мир и стала самым серьезным вызовом, с которым человечество столкнулось в 21 веке. Эту беду сравнивают со Второй мировой войной. У людей поменялся образ жизни и мышления. Люди стали более ответственными, внимательными и начали строго следовать правилам гигиены. Как и все школьники, я начал обучение в дистанционном формате. Если описать, как повлияла на меня пандемия, я первое время очень скучал по друзьям, братьям, родственникам. С ними мог общаться только через социальные сети. Инфекция не обошла мою семью. Совместные ужины, которые объединяли родственников, внезапно стали недоступны. Я стал чаще мыть руки, стал более ответственным, узнал, что такое антисептики, и начал их брать с собой. Теперь я никогда не выхожу на улицу без средств защиты. Стало хуже, чем было. Мы не чувствовали себя свободными. Но с началом учебного процесса к осени я уже начал привыкать к дистанционному обучению. И мне даже понравилось, что можно проснуться за 5 минут до урока и сесть за стол без сбора портфеля, без стресса, без ожидания автобуса, особенно в холодное время года. И я пришел к выводу, что если ученик желает учиться или углубленно изучить какой-либо предмет, для этого есть все возможные интеруроки, видеоуроки, книги. Закрепить знания можно тестами, решебниками, которые позволяют заниматься самостоятельно. Есть занятия платные и бесплатные. Можно нанять репетитора с любого города и даже с любой страны. Плюсы онлайн-обучения, конечно же, есть. Если раньше я не успевал заниматься и ездить с одного конца города на другой, то с онлайн-обучением я, кроме занятий IT-школы Ларионова, проходил обучение в школе английского, курсы программирования, посетил много вебинаров по профориентации, проходил курс онлайн-обучения, встретился с менторами Silicon Valley Camp, гулял с ними по кампусу Стэнфорда и с ними даже встретил расцвет в Калифорнии. И это все случилось благодаря Арсену Томскому. Сидя дома, этот год был самым продуктивным в плане саморазвития. Я думаю, что все зависит от самого человека. Главное, чтобы был интернет, и весь мир может быть в твоих руках. И мне еще понравилась курьерская доставка. Я думаю, что у нее есть будущее. Люди стали ценить свое время и здоровье. Если раньше человек в маске казался людям подозрительным фриком, а сегодня маска и перчатки – это показатель сознательности и высокой социальной ответственности. Такое сохранится навсегда. Медицинская маска станет привычной деталью повседневного гардероба, как шарф и шапка. Известные бренды стали выпускать оригинальные дизайнерские маски. Будь в тренде, будь в маске. Отличное выступление. Все мы в тренде, все мы в маске. Отлично, что мы в тренде. Никита, большое спасибо. Так, Василина, у тебя есть вопрос, да? Да. Я
Никита, скажи, пожалуйста, ты вот сказал, что ты встретил там рассвет в Калифорнии. Это было в Что еще раз? Я не расслышал. рассвет в Калифорнии ты встречал благодаря Арсену Томскому. Это было в 2020 году или когда? Это в 20 июня. Это, видимо, онлайн. Онлайн, да? Да, онлайн. Вот, у меня еще второй вопрос. Ты пишешь, что если ученик там желает обучаться и углубляться, то для него есть все возможности. Я повторю мой первый вопрос. Что ты думаешь насчет вот школьников, которые там учатся в первых-пятых классах? Будут ли они обучаться так же, как и ты, допустим? Ну, это зависит от самого школьника. У него должно быть желание учиться. А как думаешь, есть желание учиться у первоклассников? Ну, конечно, оно должно быть всегда. Ну, хорошо. У тебя есть братья? Самый правильный ответ. Никита, а у тебя есть младшие братья или сестры? Нет, нету. Ну ладно. Так, последний вопрос насчет маски в тренде. Ты бы хотел всегда носить маску? Ну да, хотел бы. Это Я прикольно. думаю, да, вот на свежем воздухе. Да? Да. Хорошо, спасибо. Спасибо, можно я Василина. скажу? Татьяна Вячеславовна. Ага, Никита, спасибо за выступление. Вот у меня вопрос. Ну, и как я поняла, оно повлияло на тебя более положительно, да? Ты стал успевать, больше занятий посетила, саморазвитием занялся. И в общем итоге ты все-таки что думаешь, что лучше перейти как бы к простому традиционному обучению или оставаться на дистанционном, если есть возможность, например, выбрать? Ну, это зависит от человека. И Лично ты, лично твое мнение. Лично мое, ну, мне без разницы, в принципе. Я могу так и так учиться. Отлично. Ну, Никита приходил ко мне на профориентационную консультацию, мы с ним общались, и Никита уже сейчас твердо для себя решил, что он будет айтишником, и поэтому он относится к той, наверное, касте, да, к той касте людей, которые двумя руками за дистанционку, за онлайн, потому что им предстоит все это дело развивать. Да, Никита, я тебе желаю удачи в этом. Мы двигаемся с вами дальше. Как мы говорили, следующей нашей участницей будет Сивцева Аэлита Ивановна. Актемский научно-образовательный центр, 9 класс. Аэлита, включаем звук, видео и выступаем. Следующим выступит Николина Тарасова. Здравствуйте, уважаемые эксперты и участники конференции. Меня зовут Сивцева Аэлита, я ученица 9 класса Актемского научно-образовательного центра. И я выбрал тему дистанционное обучение за или против. Пандемия коронавируса изменила не только нашу жизнь в офлайне, но и привычки в интернете. За последние месяца часто звучало: «Мы никогда не будем прежними, и мир никогда не будет прежним». Одним из первых еще в конце позапрошлого века к теме угрожающих человечеству биологических опасностей обратился классик и патриарх научной фантастики Герберт Уэллс. Герой, точнее антигерой, его новелла «Похищенная бацилла» — анархист, который крадет из лаборатории незадачливого бактериолога микроб азиатской холеры, чтобы распространить заразу по всему городу и принести смерть и муки обществу, которое его отвергло. Впрочем, на этот раз заканчивается все хорошо. Если ты когда-нибудь учился дистанционно, то ты знаешь все плюсы и минусы этого формата обучения. Сначала все были страшно довольны, но радость быстро улетучилась.
Уже через неделю оказалось, что к дистанционному обучению, пусть даже временному, не готова ни одна из сторон. Ни педагоги, ни дети, ни родители. Начнем с того, что плюсов больше, чем минусов. Во-первых, возможность обучаться в своем темпе. Во-вторых, ты можешь самостоятельно создавать для себя комфортные условия для учебы. При такой форме обучения никто не будет стоять над душой и заставлять тебя скорее взять контрольную работу, и не придется ожидать нерадивого ученика, который не может понять очевидных для тебя вещей. Безусловно, у дистанционного обучения есть и свои минусы. У студента нет возможности для консультации обратиться лично к преподавателю. Нет возможности учиться вживую и строить отношения в коллективе. И не каждый студент умеет поддержать у себя мотивацию к самостоятельной работе. К тому же сказывается отсутствие такого эффективного мотиватора учебной деятельности, как постоянный контроль со стороны преподавателя. Таким образом, у дистанционного обучения, как и любой другой формы получения знаний, множество своих преимуществ и недостатков. Все. Так, спасибо большое, Николай. Скажи, пожалуйста, а какие онлайн-курсы ты проходила? Может быть, ты успела поучаствовать в каких-то вебинарах? Я участвовала в вебинаре по биологии. Хорошо. Так, еще вопросы будут от экспертов? Можно спросить? Ой, Николай не говорю, Аэлита, прости. Я подняла вопрос от того, что когда люди на дистанционке, да, у них теряется вот эта вот возможность как-то вживую учиться строить отношения в коллективе. Да, очень верно ты подчеркнула это. Скажи, пожалуйста, вот как в условиях пандемии ты бы попробовала решить эту проблему, там, строить отношения в коллективе, как вот, коммуникацию? Могла бы ты там что-нибудь такое придумать, чтобы люди, не видясь, там, могли как-то развиваться в этом плане? Я бы побольше проводила мероприятия по Zoom. По Zoom? Отлично. Например, какие? Научные конференции и разные вебинары. Вебинары. Но это же будет, получается, как выступает, и тебя просто слушают. Это вот такое вот живое общение. Такое вот с друзьями там, например. С друзьями можно созваниваться в чате, в Zoom, по скайпу. Хорошо. Так. Спасибо, Элита. Идем дальше тогда. У нас следующая участница Тарасова Николина Иннокентьевна, Амгинский лицей имени академика Киренского, 10 класс. Добрый вечер, меня зовут Тарасова Николина Иннокентьевна. Меня хорошо слышно, да? Да, очень хорошо слышно. Я учусь в 10 классе, и тема моего эссе звучит так. Пандемия 2020. Чему она меня научила? До и после. Я хочу поделиться своей точкой зрения о том, что произошло за 2020 год. Поговорить о значительных происшествиях, что сильно повлияло на всех нас и изменило. Это был ужасный год, наполненный муками, страданиями всех жителей нашей планеты Земля. За этот год случилось немало вещей, что заставило нас понять, что мы всего лишь люди. И как в Средневековье чума, так и в 21 веке случаются масштабные эпидемии, которые уносят за собой огромное количество жизней. 2020 год начался с того, что в Австралии случился пожар.
Благодаря интернету, объединяющему всех людей планеты, эта новость распространилась так же быстро, как и сам пожар. Вся планета соболезновала Австралии. Ведь пожар нанес огромный урон флоре и фауне лесов Австралии. Пожарники долгое время пытались затушить огонь и рисковали жизнями. По сети разлетелись видео с горящими коалами и кенгуру, с горящими деревьями, с лесами в огне, снятые с высоты птичьего полета. Думаю, это было предзнаменованием, плохим знаком, в который я сомневаюсь верить, ибо я не столь суеверна, но потому что произошло после этого события, я решила изменить свое мнение. Всем нам казалось, что мы совершенны, что все хорошо, что люди стали равными и можно не бояться быть собой. В конце концов, это было неправдой, и этот год доказал это. Я говорю об ужасном инциденте, случившемся в США с темнокожим мужчиной по имени Джордж Флойд, который был убит полицейским, лежа на асфальтированной дороге среди толпы. Последними его словами стали «I can't breathe», что означает «я не могу дышать». Джордж был задержан белыми полицейскими у магазина и был прижат лицом к асфальту. Как в это время полицейский давил коленом на его шею, мешая дыхательным путям. Скорее всего, неосознанно, но очень сильно. Еще 2 полицейских мужчин помогали держать Флойда. Эти люди, полицейские, наплевав на свою человечность, из-за отсутствия банальной внимательности допустили смерть целого человека. Честно говоря, они мне противны. Они мне неприятны, мне не нравится смотреть на них. Из-за их поступка не только я, но и подавляющая часть Америки видит в них, насколько у них уродливы сердца. Этот жест воспринялся обществом как расизм. Каковым он являлся? Дело в том, что темнокожее население полицейскими считается наиболее склонным к преступлениям и к криминалу, из-за чего рождается предвзятое мнение и в результате чего погибают невинные люди, не заслуживающие смерти и такого отношения. За них всех мне становится ужасно обидно и грустно, потому что это несправедливо. Несправедливо то, что ты темнокожий и полицейский, и не только он, ничего не зная о тебе самом, начинает вести себя так, будто рядом с ним преступник либо отброс общества. Несправедливо то, что к детям относятся так же. Это было последней каплей для американцев. Они были возмущены этим, они устроили митинги с плакатами, к примеру, «Black Lives Matter», «Justice for the George Floyd», что означает «справедливость для Джорджа Флойда», и «Am I next?», и с разными другими надписями, но несущими одну мысль. Началась настоящая бойня, хаос, называйте это как хотите. Люди выходили с плакатами и агрессивно действовали против полиции, показывая свое недовольство. Как все подростки моего возраста, я зарегистрирована во многих социальных сетях, особенно в момент протестов я пользовалась Твиттером. Там я увидела изнанку Америки. Она была наполнена слезами и болью. Меня все это очень сильно задело. Я долго думала о такой вещи, как расизм, который убивает людей всех времен, сравнивает с землей целые народы. Расизм – это зло, что несет человек внутри себя по отношению к другому. Из-за внешней схожести, из-за наличия разных моральных ценностей. Как можно ненавидеть, держать зло, завидовать, бояться превосходства другого, иметь отвращение только потому, что этот человек отличается от тебя? Есть такое понятие, как правящая нация, что я вообще считаю чушью. В английском языке есть одно слово, что описало бы мое отношение к этому термину. Это слово bullshit, что в переводе означает чушь собачья. Эти слова достойны того, чтобы звучать рядом с друг другом. Нет плохой нации, а есть плохой человек. Надеюсь, мое поколение будет это понимать и не станет допускать ошибок наших предков. Как крепостное право на Руси, так и расизм сейчас тормозит наше развитие, и от него нужно избавиться, лечиться. Я не хочу тратить жизнь и время на ненависть к другому. Давайте поговорим о главном событии года, о самом наболевшем, о коронавирусной пандемии. Первого больного нашли в Китае. Лично я думала, что до нашей далекой Якутии этот вирус не дойдет. Я даже была уверена в этом. Этот вирус много изменил в нашем мире. Позапрошлом, в 2019 году, я бы и не подумала, что придется постоянно носить маски, дезинфицировать все вокруг, сидеть на домашнем обучении через Zoom, учиться через Go, не видеться с половиной класса с некоторыми учителями,
перестать посещать разные мероприятия, сократить посещение общественных мест и неделями проводить время дома. Нам пришлось подстраиваться под обстоятельства и пытаться выжить. Было такое, что я даже злилась на коронавирус. Всем нам было трудно. Но мы приспособились, мы даже привыкли. Некоторые люди, иногда выходя из дома без маски, чувствуют себя голыми, настолько они привыкли к ношению маскам. У многих людей из-за коронавируса началась депрессия, стресс, состояние апатии. Многие люди умирают из-за вируса. Каждый день мы в интернете видим число зараженных и вылечившихся. Лично мне, как и всем моим ровесникам, поначалу было даже весело, потому что учебу отменили, мы в школу перестали ходить. Мне нравилось лежать дома, ничего не делать, и каждый раз, читая где-нибудь в телевизоре, телефоне обращение к зрителям «Оставайтесь дома», в какой-то степени я чувствовала себя, что я герой, и что я делаю благое дело, оставаясь дома, лежа на диване. Ведь я и сама не люблю бывать на людях долгое время, но когда мне не по своей воле пришлось оставаться дома, то в этот момент шутки закончились. Я занималась всякими разными вещами. Я читала много книг, я научилась готовить творожные пироги, я рисовала, я начала изучать испанский язык, пересмотрела почти все фильмы с участием Джулии Робертс, я начала сама писать и выдумывать истории. В общем, было трудно. Я поняла, как правильно заниматься саморазвитием, не впадая при этом в безумие, не начать разговаривать с мячом пятницей, как Том Хэнкс. Хотя я была очень близка к этому. Многое изменилось в этом году. Мы уже не те, кем мы были в прошлом году, это точно. Произошло очень много страшных вещей по всему миру. Это то немногое, но самые большие нашумевшие происшествия этого года. Вспомните митинги в городе Минск, где пили женщин и детей. Аномальные явления, когда морские обитатели загадочным образом умирали, и их выбрасывал на берег. Вспомните, как горела Сибирь. Все это сплотило нас, дало понять, что мы не одиноки. Этот год был некой проверкой на жизнеустойчивость человечества и нашей планеты. Знаете, я думала, что этот год будет хорошим, хоть и не самым лучшим. Есть такая вещь, как нумерология. Мне была интересна эта наука. Я почему-то подумала, что этот год имеет круглое число 2020, и что он должен обязательно быть лучшим и запоминающимся. Это то, что я пожелала на прошлый Новый год. В этом году такой глупости я не стала загадывать, потому что ничего такого подобного не будет. Никакого волшебного старика по имени Дед Мороз не существует, и он не станет дарить подарки. Нет ни Снегурочки, ни волшебных станей, ни фей, ни русалок, ни сказочных существ, что делает жизнь лучше, ни даже богов, которых ни один из смертных людей никогда не видел. А есть человек, реально живое существо, что может превратить жизнь в ад и рай. Человек, в чем существовании я уверена, и могу сказать, что он может творить чудеса. Порой нужно верить в чудеса, чтобы сотворить это чудо в реальность. Нужно быть мечтателем, видеть дальше своего носа, мыслить масштабно. Поэтому моя мечта – это, чтобы человек делал мир лучше, потому что наш мир нуждается в этом. Нельзя постоянно сидеть в своей скорлупе и говорить, что тебя это не касается. Все то, что происходит в этом мире, касается тебя. Ты либо что-то делаешь, либо ничего. Я верю в человека. Спасибо за внимание, я закончила. Полина, хочется тебе поаплодировать за столь эмоциональное, горячее выступление, я бы сказала. Мне кажется, ты высказалась за все те эмоции, за все те, возможно, потери именно вот своих каких-то возможностей в 2020 году, вот сейчас на наших чтениях. Спасибо большое за смелость, потому что ты единственная, кто настолько обширно смотрела эту тему и касательно вот пожаров, митингов и так далее, да? То есть спасибо. Превратила в такую вот огромную. Большое спасибо. Я думаю, что здесь вопросов к вам будет уже много. Дорогие эксперты, даю вам слово. Так. Опять со связью, да, у нас что-то? Так, Микалина, спасибо большое за выступление, очень эмоциональное и такое обширное, да, нам всем очень понравилось. Но я хотела спросить именно
чему она тебя научила, да, вот именно пандемия, самоизоляция или вот что-то такое? Ага, ты чуть-чуть не раскрыла, по-моему. Спасибо за вопрос. Чему меня научила? Это то, что нужно заботиться о своем здоровье, потому что я переболела коронавирусом и поняла, как действительно важно быть здоровыми, что нужно заботиться о своем здоровье, о себе, чтобы заботиться потом о других людях. И в общем, все то, что произошло вокруг меня, отразилось во мне и на мою будущую профессию. Скажем так, я в этом году, в 2020 году определилась, кем я буду в будущем. Я хочу быть специалистом в сфере психологии, хочу быть оратором, выступать, вдохновлять людей. Тебе идет. Спасибо, да. Спасибо. Молодец, молодец. Николина, у меня один вопрос к тебе насчет справедливости. Как ты думаешь, возможно ли вот с помощью всех людей, да, если все люди там станут хорошими, да, будут делать, все там во благо человека, да, возможно ли будет восстановить эту справедливость? Вот. Это уже утопия какая-то. Не думаю, что будет такое идеальное общество людей. Я не думаю, что будет такое идеальное общество людей. Можно, знаете, поколение вырастающих детей, можно их научить. Молодое поколение, нужно им дать понять, что правильно, что неправильно, что допустимо, что недопустимо. Их нужно направить на истинный путь и обучить жизни. В общем, дать понять, что плохо, что хорошо, чтобы они не делали ошибок. Я хочу... да. Мы же все ошибаемся. Ага. Нельзя, чтобы все были действительно хорошими, да. В общем, это трудно. Я вижу в тебе прям много боли, потому что несправедливость произошла. Вот. Ага. Да, это очень сильно тебя повлияло, да? Mm-hmm. Она тебя не загнала в депрессию, потому что просто надо, попробовать, наверное, принять, что мир очень разный, и все может быть. Рисовать и справедливость, и несправедливость, и хаос, и все вместе. Мне очень понравилось твое выступление, прям ты от души это написал, молодец. Спасибо. Спасибо. Участникам тоже можно вопросы задавать, те? Да. Да, добрый вечер. Во-первых, спасибо за отличное выступление. Мне хотелось бы спросить конкретно про Джорджа Флойда. Вот вы упомянули, что это полное не соблюдение законов, соблюдение всяких, нарушение всяких моральных прав и так далее. Но Джордж Флойд до этого был 2 раза судим и во время ареста находился под полным наркотическим опьянением, был полностью невменяемым и говорил, что не может дышать еще до того, как полицейский начал применять к нему силу. Что вы на этот счет думаете? Спасибо за вопрос. Почувствуйте себя на месте полицейского, когда он лежит на асфальте, вы на него давите, он умирает и говорит, что не может дышать. Вы фактически убиваете человека, вы бесчеловечно. Это негуманно, это недопустимо. Можно еще раз спросить? Это же за границы справедливости и за границы допустимы, вы вообще-то нелегально. Да, я полностью согласен, что это полное нарушение каких-либо прав, но в этой ситуации тоже полицейского можно понять. Джордж Флойд является уголовником, преступником, и он начал доставать какую-то вещь со своей машины, и полицейский, побоявшись этого, сделал выстрелы. Это довольно, на мой взгляд, это довольно неоднозначная ситуация. Каково ваше мнение на этот счет? Да, это неоднозначно, и уже не единичный случай.
были еще много таких случаев, когда темнокожие умирали, что полицейские так быстро реагировали, так без каких-либо мыслей. Все-таки, да, это очень неоднозначная тема, сложная, и все-таки нужно как бы понимать и, в общем, нужно разделять правильно от неправильного, нужно быть человеком и Да, спасибо за человечнее ответ. относиться к другим людям. Так, оказывается, меня не слышно. Я говорю, бурное у нас обсуждение, да, вот после выступления Николины. И сейчас я тебя обрадую, Николина. Следующим участником как раз-таки будет являться Захаров Константин, тот молодой человек, который тебе задал эти интересные вопросы. Спасибо большое, Николина. Мы переходим к Константину. Константин представляет Республиканский лицей-интернат и учится в 10 классе. Константин, вам слово. Да, добрый вечер. Я ученик 10-го гуманитарного профиля Республиканского лицея-интерната. Я выбрал тему дистанционное обучение за и против. Ну да, думаю, стоит приступить к самому эссе. 2020 год, как мы все прекрасно знаем, подарил нам много неожиданностей. Наша жизнь изменилась до неузнаваемости, но многие люди успешно адаптировались к новым условиям жизни. Одной из ключевых перемен в жизни общества произошло в образовательной сфере. В настоящий момент все мы в той или иной степени сталкиваемся с дистанционным обучением. Либо мы сами непосредственно участвуем в дистанционном обучении, либо наши родственники, сестры, братья, дети вынуждены заниматься в дистанционном формате обучения. Сначала рассмотрим отрицательные стороны дистанционного обучения. Я считаю, что данный переход к дистанционному обучению стал непосредственной причиной падения качества знаний обучающихся. Рассмотрим причины этого. Во-первых, дефицит материально-технической базы. И для подтверждения наших слов мы приведем статистику. Лаборатории медиакоммуникации в образовании НИУ, Высшая школа экономики при поддержке Общероссийского профсоюза образования и других организаций провела опрос. Проблема перехода на дистанционное обучение в РФ глазами учителей. Были опрошены 22 600 учителей из 73 регионов страны, и только у 11 опрошенных есть техническая база для проведения видеоконференций. Соответственно, остальные 89% не готовы к данному формату обучения. Что говорит о общем довольно слабом техническом оснащении. Таким образом, мы приходим к выводу, что как учителя, так и обучающиеся не обладают достаточной материально-технической базой для проведения такого формата обучения. И второй аргумент, что дистанционное обучение не может заменить очное, это то, что учителя банально не слишком хорошо не обладают достаточной информационной грамотностью. Следующим бичом комфортного дистанционного обучения является факт того, что около 40% учителей старше 50, и как следствие, они недостаточно хорошо ладят с технологиями. Общественным народом фронтов через интернет-платформу было опрошено 29 тысяч российских учителей всех регионов Российской Федерации. Как свидетельствуют данные этого исследования, около 80% учителей столкнулись с проблемой при переходе на дистанционное обучение, введенное в связи с коронавирусом. Чаще всего это технические трудности и психологическая неготовность к такому формату обучения. Наиболее распространенными трудностями педагоги назвали нехватку у детей компьютеров и мобильных устройств, технические проблемы в школах и отсутствие опыта работы в интернете. Респондентов также попросили оценить готовность школы и учителей и учеников к дистанционному обучению. Школы и учителя получили в среднем 2,78 баллов из 5, и ученики 20,46 также из 5. Но также мы не можем отрицать положительные стороны дистанционного обучения. Итак, первый аргумент. Индивидуальный подход к каждому. Во время очного обучения в полном классе, в котором на минуточку состоит из 30-35 детей в больших школах, каждый из которых является отдельной личностью, обладает своими индивидуальными навыками, имеет свой распорядок дня, а также они с разным успехом усваивают материал. В результате учитель вынужден заставлять не успевающих понимать новую информацию, не понимающих новую информацию детей ускориться, а их более смышленных сверстников замедляться и скучать. О каком индивидуальном подходе может идти речь при подобной ситуации в наших школах?
Конечно же, индивидуальная настройка учебной программы остается только мечтами. В то же время дистанционное обучение дает возможность учителю только направлять ученика, давая ему необходимые ссылки на лекции, уроки, учебные материалы, различные интернет-ресурсы по типу SkyMart, Рэш, Якласс, Яндекс.Учебник и так далее. И в данном случае ученик выступает в качестве куратора, учитель выступает в качестве куратора, который помогает учиться, общается с учеником в мессенджерах, отвечает на вопросы и так далее. Итак, второй аргумент. Отсутствие необходимости общаться с навязанной группой лиц. Школа является в нынешнее время ничем иным, как поставщиком образовательных услуг, но многие потребители становятся зависимыми от нее, потому что она является монополистом в этой сфере. Благодаря дистанционному обучению появляются гораздо более широкие возможности саморегулирования, а остальное время, которое будет свободным, обучающийся может общаться с любой группой людей, с которыми его будут объединять общие интересы, и поэтому общение с ними будет для него гораздо более приятным, чем разговоры с навязанными людьми, которые фактически никак с ним не связаны. Немаловажным фактором является фактор буллинга. Согласно опросу, проведенному среди школьников от 10 до 18 лет, около 52% опрошенных подвергались буллингу, из которых 32% психологическому буллингу, то есть травля, неприязнь и так далее, и 26% непосредственным толчкам, физическому контакту и так далее. Ага. Да, на этом, скорее всего. Таким образом, мы приходим к выводу, что дистанционное обучение в состоянии хоть как-то заменить очный формат обучения, если такое требуется. Спасибо большое, Константин. Тоже очень эмоциональное, очень развернутое эссе вы написали. Очень понравилось ваше выступление, ваше уверенное выступление, я бы подчеркнула. И вот у меня есть такой интересный вопрос к такому интересному ребенку, к такой интересной личности. Вы сказали, что вполне возможно, что дистанционное образование заменит такого монополиста, как общеобразовательная школа, которая является поставщиком, как вы сказали, образования, да? И вот, пользуясь дистанционной формой обучения, какие курсы вы прошли, может быть, зарубежные, может быть, на федеральном уровне, что-то, может быть, какие-то онлайн-вебинары прошли? Поделитесь, пожалуйста, мне вот самое интересное. Чем занимается, интересует? Я конкретно учусь в республиканском лицее-интернате, и у нас там проводятся разные онлайн-лекции по типу спецкурсов и так далее. Но я сейчас хожу на кружок дебатов и обществоведения. На кружке дебатов нам рассказывают разные интересные темы и показывают, учат дебатировать на разных форматах по типу Карл Поппер, всемирный формат, парламентский дебат и так далее. А на курсах обществознания нам более углубленно, нежели со всем классом обучают обществознанию такой обширной науке. Да. То есть помимо школы вы пока другие вебинары не смотрели, не участвовали в онлайн-курсах? Я пока еще нет, да. Пока такое не требуется. Хорошо. Спасибо. Эксперты, есть ли у вас вопросы? Вот у меня есть вопрос. Спасибо, Константин, за выступление. Вот ты привел такие аргументы, да, обширные, так скажем, статистику и опросы, да. А вот твое личное мнение и вот, например, твоих одноклассников, друзей, да, что лучше там, онлайн-обучение или все-таки офлайн? У меня достаточно необычная школа, в которой учатся дети, которые заинтересованы в учебе. Конкретно в нашей школе детям очень нравится очный формат обучения. Они очень любят образовываться, и как следствие очный формат обучения им нравится намного больше. Но за всю Россию я отвечать не в состоянии. Да. Спасибо большое. Так, у меня вопрос. Да? Очень рада видеть, что кто-то из тоже моей школы, я тоже училась в Орли. Смотри, ты сказал насчет отсутствия необходимости общаться с какой-то навязанной группой людей. Это ты имеешь в виду твоих одноклассников в Орли? Или ты это так абстрактно имеешь в виду? Нет, я, скорее всего, это не мой личный опыт, это, скорее всего, общий опыт, чтобы привести... Этот аргумент был введен для того, чтобы привести факт буллинга. Поэтому, на мой взгляд, буллинг является довольно
важным фактором. Мгм. Да. Если, допустим, человек избежал такой возможности буллинга в школе, да, то есть это такие точки. А как насчет взрослой жизни, буллинг взрослой жизни, как он к этому приспособится? Ну, скорее всего, буллинг во взрослой жизни встречается намного реже, нежели чем в школьной. Ну, взрослые люди намного более умные, образованные и как-либо ущемлять других людей, на мой взгляд, не станут. Это встречается намного более реже, могу лишь такое сказать. И обучаться этому, ну, привыкать к этому никак не стоит. Мое личное мнение такое. Хорошо. Так, еще один вопрос насчет родителей. Вот, как ты считаешь, если вот у вас будет удаленка полностью, да, дистанционное обучение, роль родителя в этом процессе? Если ребенок, допустим, не учится в РЛИ, да, не тянется к учебе, как родитель должен со всем этим справляться? Ну, в данном случае у родителя, скорее всего, роль какого-нибудь заменителя учителя, ну, чтобы направлять и как-то мотивировать своего ученика. Ну, если не выходит пряником, то хотя бы кнутом. Ну, да, скорее всего, так. Хорошо, ладно. Ответы у Константина, я бы сказала. Константин, а ты кем хочешь стать после... на кого поступать хочешь? Я еще не определился. Ну, в нашем гуманитарном классе 2 направления – историки и филологи. На данный момент я филолог, но по филологическому направлению идти не очень желаю. Хочу стать историком, наверное, обществоведом и так далее. Ну, у тебя есть еще впереди время, я думаю, что ты знаешь свой выбор. Если вопросов нету или есть? У меня есть вопрос. Да, вот Михаилу поддержать я хотел, да, чтобы она задавала, так сидит, готовится. Давайте. Да. Знаете, я сама участвовала в дебатах, но это все-таки не дебаты. Я бы хотела узнать личное мнение участника обучения об дистанционном учении. Ну, дистанционное обучение мне лично не очень нравится, поскольку очный формат обучения. В прошлом году я учился в другой школе, и тогда дистанционное обучение мне казалось какой-то маной небесной. Ты лежишь дома, учишься, сидишь дома, но сейчас же я хочу идти в школу, поэтому дистанционный формат обучения мне сейчас не очень нравится, если честно говорить. Хорошо, я поняла. Хорошо. Так, если больше вопросов нет, то мы двигаемся дальше. Константин, спасибо большое. У нас остается последняя участница, Кузьмина Камила Евгеньевна, которая не смогла по причинам интернет-связи, да, недостаточно хорошей, выступить. Поэтому, Камила, если ты здесь, пожалуйста, подключайся. Включай камеру, звук. Здравствуйте, меня зовут Кузьмина Камила. Я написала сочинение на тему дистанционного обучения «За или против». Я никогда не думала, что столкнусь с дистанционным обучением, но, увы, это случилось. В дистанционном обучении, как и везде, есть свои плюсы и минусы. Плюсы в том, что мне не нужно просыпаться рано утром, чтобы пойти в школу. Никогда в жизни не подумала бы, что достаточно открыть глаза, чтобы начать учиться. В любой момент я могу пойти отдохнуть, а не ждать перемен, как в школе. Плюсы есть еще в том, что дистанционно могу получить консультацию у любых учителей по разным предметам, не выходя из дома, в любой точке мира. А еще мы можем делать домашние задания сразу после урока, так как на это дается определенный срок. Теперь о минусах. Дистанционное обучение не дает особого знания. Мы не можем видеться с друзьями, учителями, одноклассниками из-за огромного количества людей, которые ежедневно заходят на сайт, программа зависает и не открывает файлы. Бывает и то, что учитель зависает на экране. С началом пандемии у большинства начались проблемы со зрением. Стала беспокоить головная боль из-за
недостатка кислорода, а если будет активированный день, мы все равно будем учиться дистанционно. Этот COVID-19 научил меня ценить каждый миг своей жизни, как же здорово было жить, пока его не было. Я очень надеюсь, что совсем скоро это все закончится, и мы вернемся в обычный режим, где можно будет дышать полной грудью, пойти в школу, увидеть своих друзей, учителей, гулять в парке, как раньше, без масок. Берегите свое здоровье. Спасибо за внимание. Большое спасибо, Камила, за выступление. Есть ли у кого-нибудь вопросы? Камила, а во время карантина, во время дистанционного обучения, да, как у тебя поменялись твои дополнительные занятия, хобби? Может быть, ты занималась рисованием, танцами, и как пришлось со всем этим, как говорится, смириться? Раньше я занималась танцами, а сейчас Сейчас уже нет, наверное, да? нет. Но будем надеяться, что действительно, как ты сказала в конце, что мы все вернемся к нашей привычной жизни, но уже с более такими подготовленными на всякий случай знаниями, привычками, да, и силами. Так, есть ли еще вопросы у кого-нибудь, эксперты? Камила, скажи, пожалуйста, в каком классе ты учишься? В 9. Хорошо. Камила, что вот я так понимаю, тебе не нравится дистанционное обучение, да? Вот скажи, пожалуйста, что ты вот прям не любишь вообще вот в дистанционном? Еще раз. Говорю, что конкретно ты не очень так сильно прям не любишь в дистанционном обучении? Мне не нравится то, что нужно всегда... то есть я не понимаю большинство тем, которые мы изучаем. Угу. Поэтому тебе не нравится, да? Тебе нужно, чтобы тебе больше времени уделили, там, объяснили получше, да? Да. Хорошо, спасибо. Спасибо большое, Камила. Так, участников на этом у нас все, но у нас есть последняя, еще одна девочка, Колесова Алина, у которой, к сожалению, из-за проблем со связью не было возможности ответить на вопросы экспертов. Поэтому мы посовещались с коллегией экспертов и решили, что дадим время Алине попробовать ответить на те вопросы, на которые она не смогла дать ответы из-за связи. Алина, пожалуйста, давай сделаем попытку номер 2. Соединимся. Ага. Да. Так, уважаемые эксперты, можете задать вопросы Алине. А пока я задам свой вопрос Алине. Алина, скажи, пожалуйста, ты учишься в новой такой школе, да, сильная, скажем, международная арктическая школа. Да. Скажи, пожалуйста, вот решила ли ты, с чем ты будешь связывать свою жизнь в дальнейшем? Вот пандемия, дистанционное образование, возможно, как-то повлияли на твой выбор профессии? В будущем я бы хотела, я все еще в поисках, но я хочу пойти по филологическому направлению, например, гуманитарные науки, там, русский язык, литература, история. Примерно такие предметы. А к дистанционному образованию лично как относишься? Какие-то, может быть, как другие ребята тоже, может быть, смотрела закаты Калифорнии, может быть, как у нас другого участника, какие-то онлайн ходила? Ну, вы про онлайн обучение говорите, да? Да. Как себя развивала во время онлайн образования? Я ходила на разные
профориентационные вебинары, ходила к множеству репетиторов, занималась самообразованием, учила английский и пыталась усердно учиться в школе, на дистанционном обучении. То есть ты сполна воспользовалась возможностью, да, того, что тем плюсом, что дает нам самоизоляция, пандемия, дистанционное обучение. Молодец. Так, уважаемые эксперты, готовы ли ваши вопросы? Да, Алина, я вот у тебя спрашивала, мы так и не услышали хорошо твоего ответа. Ага. Про твое хобби и увлечения, и как они поменялись или нет, ты их продолжила? Ага. До пандемии я ходила на танцы, как я себя помню. Ходила достаточно давно, то есть долго. Но когда началась изоляция и пандемия, они временно прекратились, но со временем наши тренера нашли выход, и мы начали заниматься дистанционно. То есть это не особо повлияло на мои увлечения. Спасибо за ответ. Очень радует, что ты не забросила танцы, и вы перешли на какой-то новый формат. Василина, Вячеслав, есть вопрос? Ну, я бы спросила, если у Алины, да, если у тебя какой-то вот интерес к этим вот высоким технологиям, какой-то вот, хотел бы ты изучать искусственный интеллект и космические исследования, насколько это для тебя близко, вообще интересно ли тебе это, ты просто об этом так пишешь, просто никто вот, по-моему, не делал акцентированно на этом сегодня. Высокие технологии? Да. Космические исследования. Ну, честно говоря, общественные науки, я ими интересуюсь, я люблю их, но я думаю, что мое расположение не совсем туда идет. То есть я люблю этим заниматься, но от природы я не совсем туда направлена, я считаю. А куда направлена? Я думаю, я больше направлена к гуманитарным наукам. Прекрасно. Спасибо. Спасибо. Ну все, на этом наши участники наших чтений среди школьников завершились. Еще один участник, Лукин Ильян, к сожалению, не смог по техническим причинам подсоединиться. Он так и ответил, что не сможет. Итого у нас было 10 участников. Эксперты уже подсчитывают свои оценки по критериям, которые заранее были отправлены. Ждем ваших результатов в нашей рабочей WhatsApp-группе. И оглашение результатов будет после выступления студентов. Итак, сейчас я слово передаю модератору уже взрослой группы. Всем спасибо за работу, ребята, и наши дорогие эксперты. Огромное спасибо. Спасибо большое.